Также, например, когда зазор на профтрубе в стык свариваете, делаю капельку начальную, она застывает, и потом капельку капельки укладываю, жду, пока каждая капля застынет, чтобы была какая-то твердая поверхность, на что раскатится следующая капля. Этот момент хорошо видно, как оно идет застывание. И можно делать очень быстро, следя за линиями, чтобы шов был более-менее ровный, как показано с этими стрелками. И в конце заканчиваю. Получается вполне аккуратно. Небольшая ширина, внутри есть провар. Аппарат позволяет очень быстро нажимать на курок.